주님의 높고 위대하심을 강남월도 Господь поет тебе, как ты велик, как ты велик, когда поет мой дух Господь тебе. 할렐루야. как ты велик, как ты велик. 주여 삼창한 다음에 통성으로 나옵니다. Будем громко молиться, призовем Господа 3 раза. 예수를 세 번 부른 다음에 3 раза призовем имя. 예수! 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 오, 성령의 불을 내리셔도 이 순간에 성령의 불을 내리셔도 성령의 불을 내리셔도 성령의 불을 내리셔도 모두가 부르짖기 되라. Каждый пусть молится, искренне молится, призывая имя Иисуса Христа. Дайте мне нет ничего невозможного. Молитесь в языках. Алария, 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 алария. Вала, вдара, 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 гаражур, сандария.
И иной сегодня побросает. Смотрите, как бес парализовал ее. Смотрите, полностью парализовал ее. 자, 하나님이 이 사람을 고친다고 믿으면 박수 쳐요. Если вы верите, что Господь Бог может исцелить, аплодируйте Господу Богу. Сюда, сюда, чуть-чуть. Посмотрите, как действует дьявол. Через бесов. 이건 귀신이라는 거예요. Это бес творит такие дела. 이 귀신이 인간을 죽이려고 한단 말이야. Бес хочет убить человека. 그래서 예수 이름으로 제거하라는 겁니다. И поэтому Иисус приказал, имени Иисуса изгоняй беса. 내가 예수 이름으로 말아. Имени Иисуса проверяю. 야, 이 더러운 사람. Бес, исчезай. 베스. Бес. Смотрите, у беса сколько силы. Буквально парализованная бес проявляется. А у них где отдали? Эй! Открой глаза! Открой глаза! Смотри сюда! 베스. Бес! Во имя Иисуса! 나사렛 예수 이름으로 제거. Имя Иисуса Христа повелеваю! открой! Эй! Кричи! Еще сильней! 나사렛 예수 이름으로 제거. Имя Иисуса Христа повелеваю! 내가 예수 그리스도의 이름으로 Имя Иисуса Христа повелеваю! 예수 그리스도의 이름으로 말하라. Имя Иисуса повелеваю! 나사렛 예수 그리스도의 이름으로 사랑하는 Имя Иисуса Христа, беса надо выйти отсюда! 네가 이제 귀신에게 노임 받으라. Ты получишь сейчас освобождение! 깨끗함을 받으라. Во имя Иисуса, прими очищение! Во имя Иисуса! 주 예수의 영광을 받으시옵소서. Иисус, прими всю славу себе! 할렐루야, 할렐루야. Аллилуйя, аллилуйя, поднимите! Аллилуйя! 할렐루야. 예수 그리스도를 사랑하세요. Иисус Христос жив! Кого давайте аплодируйте Господу Богу! 예수를 사랑하세요. Иисус жив! 주 예수를 믿으라. Веруйте в Иисуса Христа! 그리하면 너 안에 김에 구원함을 얻으리라. Спасешься ты и весь дом твой! 예수는 하시옵습니다. Иисус Христос, ваш Господь, ваш Спаситель! 성경은 살아계신 하나님의 말씀이에요. Библия истина! И Библия исповедует живого истинного Бога! 여러분이 믿음은 하나님의 기적을 맛볼 것입니다. Если вы верите в Иисуса, то вы в вашей жизни будете обретать знамения и чудеса! 이 땅은 예수가 구원했어요. Иисус Христос исцелил ее! Она получила спасение! Иисус Христос! Иисус Христос! Иисус Христос! Иисус Христос! Иисус Христос! Иисус Христос! Иисус Христос!
그리스도. 예수님께 박수 치세요. 마지막에 새로기 마지막에 새로기. 하나님 감사합니다. 하나님 감사합니다. 예수님 감사합니다. 감사합니다. 할렐루야. 할렐루야. 예수님은 살아계세요. Иисус Христос живой Бог. 예수를 믿으세요. Верьте в Иисуса Христа. 예수는 여러분의 죄를 다 사해 준 분이에요. Иисус Христос прощает все ваши грехи. 여러분의 병을 고쳐주는 분이에요. Иисус исцеляет ваши болезни. 여러분을 천국으로 데려갈 거예요. Иисус Христос возьмет вас в Царство Свое. 예수는 그리스도. Иисус есть Христос. 우리의 친구들, Он наш друг. 우리의 구세주. Он наш Спаситель и Господь. 그분은 하나님이에요. Он есть Бог наш. 그분을 믿는 자는 구원을 받아요. Тот, кто верует в Него, обретет спасение. 그분에게 박수를 한번 드립시다. Давайте поаплодируем Ему. Громкие аплодисменты воздадим. 슬라바 복, 슬라바 복, 슬라바 복, 슬라바 복, 슬라바 예수, 슬라바 예수, Я благодарю Тебя, Иисус! Слава Иисус! 슬라바 예수, Слава Иисус! 슬라바 예수. 베스트! Yes! Аллилуйя! Славим нашего Господа Бога. 예수가 살아계신 거 믿으면 박수 쳐야 돼. Аплодируйте Господу Богу. 예수 그리스도의 이름으로 Именем Иисуса Христа. 여러분들도 기도만 하면 Если мы будем молиться искренне, 귀신을 내쫓을 수 있다고 예수가 약속했어요. вы можете изгонять беса, об этом обещал сам Иисус Христос. 예수가 말씀하시기를 Иисус сказал, 너희가 성령을 힘입어 귀신을 내쫓으면 천국이 너희에게 임했다 그랬어요. если изгоняли бесов силой Духа Святого, то до вас достигло Царство Божье, сказал Иисус. 나는 예수를 증거하러 온 사람. Я приехал для того, чтобы благовествовать об Иисусе Христе. 나는 모세를 증거하러 온 게 아니에요. Я не приехал благовествовать, говорить о Моисее. 나는 율법을 전하러 온 게 아닙니다. Я не пришел провозглашать закон. 나는 예수를 증거하러 왔어요. Я пришел, чтобы провозглашать Иисуса Христа. 누구든지 예수를 믿으면 구원을 받아요. Всякий, который уверует в Иисуса Христа, спасется. 누구든지 예수를 믿으면 성령을 받아요. Всякий, кто уверует в Иисуса Христа, он должен принять Духа Святого. 어떠한 추악하고 더러운 죄를 짓더라도 예수의 십자가의 보혈에 다 사왔다는 겁니다. Какой бы грех на вас не был, через веру в Иисуса Христа, через покаяние, Иисус очищает от всякого греха. Кто в это верует, аплодируйте Господу Богу. 예수를 믿는 자는 이런 표정이 있다는 거예요. Иисус Христос сказал, у верующих будет соблюдать чьи знамения. 예수를 믿는 자는 반드시 카드가 있어야 합니다. У верующих должно быть обязательно какое-то свидетельство, признак того, что он верующий. 물과 성령으로 거듭나야 합니다. Человек должен получить спасение и возвращение от Духа Святого. 성령을 받지 않고는 예수를 주라고 부를 수가 없는 겁니다. Без Духа Святого никто не сможет призывать имя как Иисуса Христа, как Господа и Спасителя. 성령을 받지 않고는 귀신을 내쫓을 수가 없습니다. Без Духа Святого никто не сможет изгонять бесов. 그래서 예수가 이 땅에 온 것은 Поэтому Иисус Христос пришел на эту землю, 여러분들을 물과 성령으로 거듭나게 하는 겁니다. чтобы вы возродились от Духа Святого и воды. 마음을 여는 순간에 В тот момент, когда вы открываете свои сердца, 예수가 갔던 성령이 여러분에게 임하기 때문에 Дух Святой входит в вас, в ваши сердца. 여러분도 귀신을 не쫓고 И вы тогда обретаете силу, этой силой вы можете изгонять бесов. 여러분도 병을 고치고 Вы можете также исцелять больных. 여러분도 웃긴 문제를 풀 수가 있는 겁니다. Вы можете решать все проблемы, которые вас связывают в этой жизни. 예수가 하나님의 자녀인 것처럼 Точно так же, как вы являетесь чадами Божьими. 여러분도 성령을 받으면 И как Иисус является чадом Божьим, так и вы, если примете Духа Святого. 하나님의 자녀가 된 걸 믿으면 Вы 박수. тоже являетесь детьми Божьими. Кто уверовал в это, аплодируйте Господу Богу. 아멘. Аминь. 브라. Вот.
возлюбленные мои, 속아서는 안 됩니다. нельзя обманываться. 내가 예수 그리스도 이름으로 말로 Именем Иисуса Христа я повелеваю. 일어나라. Встань. 아멘. 아멘, 아멘, 아멘. 다 자리에 앉으세요. Садитесь, пожалуйста, на свои места. 하나님이 못하는 게 뭔지 알아요? Вы знаете, что не может Бог? 거짓말을 못한다 이게. Не может лгать. Кто понял, о чем идет речь? Аплодируйте Господу Богу. 아멘. Аминь. 지금 하나님은 Бог 예수 이름으로 귀신을 쫓으면 나간다 그랬어. сказал, если будете именем моим, Иисус Христос сказал, изгонять бесов, то бесы будут уходить. 꼬부라진 게 펴진다 그랬어. Парализованные будут свободны. 죽은 게 살아난다 그랬어. Умершие будут воскрешать. 앉은 배가 일어나고 Калеки будут вставать. 귀머거리가 말을 듣고 Глухие, немые будут исцелены. 벙어리가 말을 하고 Немой будет говорить. 각색 병이 고친다 그랬어요. Написано, что будет человек освобожден от всякой болезни, 예수를 믿으면. если вы верите в Иисуса. 이걸 지금 하나님은 약속을 지킨 걸 믿으면 박수 치세요. Вы должны знать, что Господь Бог четко соблюдает свои обещания. Кто в это верит, аплодирует Господу. 아멘. Аминь. 그런 거로 Поэтому, 예수를 안 믿으면 если вы не будете верить в Иисуса, 지옥을 갑니다. есть один только путь. Ад. 예수를 믿으면 Если вы веруете в Иисуса, 천국을 갑니다. Царство Божье. 왜냐하면 Почему? 하나님은 거짓말을 못하기 Потому 때문에. что Бог не может лгать, это Его закон. 하나님의 아들 예수를 믿어야만이 구원을 시켜준다는 거. Бог сказал, если вы верите в моего Сына Иисуса Христа, тогда вы получите спасение. 내가 지금 귀신을 내쫓으며 병을 고치는 것은 То, что я изгоняю бесов, исцеляю болезни. 예수가 말씀하신 대로 Почему? Потому что так сказал Иисус Христос. 너희가 보지 않으면 믿지 않기 때문에 Почему Иисус сказал, если вы не увидите, то вы не уверуете. 그 기적을 보여주는 겁니다. И Бог, Иисус Христос показал также знамения и чудеса на этой земле. 그래서 예수님께서 천국 복음을 증거할 때 제일 먼저 귀신을 내쫓으며 병을 И 고쳤습니다. поэтому, когда Он учил и проповедовал Царство Божие, Он всегда это сопровождал изгнанием бесов и исцелением людей. 또 그의 12제자가 귀신을 내쫓으며 병을 고치면서 예수를 믿으라고 가르쳤습니다. И Он также научил своих 12 учеников. Он сказал, идите по всему миру, я даю вас над нечистыми бесами, чтобы изгонять и прощать всякую болезнь, всякую немощь. 또 그의 제자 바울이 귀신을 내쫓으며 병을 고치다 옥에 들어갑니다. И мы знаем, что также его ученики, в том числе и апостол Павел, также изгонял бесов, и он даже был в тюрьме и не сожалел об этом. 또 빌립 집사가 스데반 집사가 귀신을 내쫓으며 병을 고칩니다. Мы знаем, что диаконы Филипп, Стефан, они тоже изгоняли бесов. 또 예수님께서 죽었다 3일 만에 부활해가지고 감남산에서 50명이 있는데 하늘로 올라가기 전에 믿는 자에게 이런 표적이 따르니 내 이름으로 귀신을 내쫓으라 그랬습니다. И также Иисус Христос после воскрешения и 40 дней пребывания на этой земле, Он начал возноситься, и Он сказал такие слова: уверовавших будет сопровождать и знамения, именем моим будет изгонять бесов и будет говорить новыми языками. Кто уразумел, аплодирует Господу Богу. 그건 예수님의 유언입니다. Почему? Потому что это есть не что иное, как завещание Иисуса Христа. 왜 예수님이 하늘나라 가면서 우리에게 귀신을 내쫓으라 그랬을까요? Почему Иисус Христос, возносясь, говорил самые важные слова завещания, говорил: именем моим будете изгонять бесов. 바로 우리에게는 원수가 있다는 겁니다. Почему? Потому что у нас есть враг. 예수님이 이 땅에 오기 전에는 До прихода Иисуса Христа сюда, на эту землю, 귀신의 정체가 드러나지 않았습니다. не было ни одного случая изгнания бесов. 귀신은 어둠의 주관자입니다. Потому что бесы являются силой тьмы. 그런데 예수님이 빛으로 오니까는 Потому что и когда Иисус Христос явился в этот мир, Он явился светом. 어둠 속에서 인간들을 괴롭히는 영적 존재 귀신이 있다는 걸 예수님께서 제일 먼저 드러냈던 것입니다. И поэтому, будучи светом, Он взял, показал, что во тьме, оказывается, есть бесы. 인간을 죄를 짓게 하고 И силой тьмы бесы заставляют человека делать зло, 병들게 하고 делает человека больным, 괴롭게 하고 делает человека страдающим. 망하게 하고 Он вносит проклятие в его жизнь. 죽게 하고
Он приносит смерть человеку. 싸우게 하고 Он приносит всякие беды. 이것이 마귀의 지령을 받아가지고 귀신들이 인간의 육체 속에 들어와서 일을 한다는 겁니다. И мы должны знать четко, что бесы являются слугами сатаны. И дьявол через бесов причиняет такие страдания человеком. 그래서 예수님께서 빛으로 와가지고 И когда Иисус Христос явился в этот мир светом, 저 어둠의 주관자 인간을 괴롭히는 귀신을 내가 쫓으라는 거죠. и Он светом явился и сказал, вот эти силы тьмы, бесов надо изгонять. 이것은 예수 믿는 사람에게 준 겁니다. И эту власть Он дал тем, кто верует в Иисуса Христа. 예수를 믿지 않는 사람들에게 Те, которые не веруют в Иисуса, 이걸 주지 않았습니다. Он не дал эту власть. 그러면서 이 귀신을 내쫓으려면 Если вы хотите изгонять бесов, 너희가 회개를 하면 성령을 선물로 준다는 겁니다. Иисус Христос сказал, если вы покаетесь, примите Иисуса, то Дух Святой будет вам дан как дар, подарок. 바로 2000년 전에 하나님의 아들 예수 그리스도가 요단강에서 세례 요한에게 세례를 받고 올라온 순간에 하늘로 비둘 같은 성령이 임하고 난 다음에 그가 능력을 받아가지고 가서 귀신을 병을 고친 것처럼 Точно так же, как Иисус Христос 2000 лет тому назад, получив крещение от Иоанна Крестителя, и когда он вышел из воды, на него сошел голубь, Дух Святой в виде голуби, и тогда он, получив силу, начал изгонять бесов и исцелять болезни. 우리도 Точно так же и мы. 예수를 믿고 Если мы уверуем в Иисуса Христа, 죄를 사함 мы получаем прощение грехов. 죄가 없는 예수에게 성령이 임했던 것처럼 Мы тогда получаем Дух Святой через веру в Иисуса Христа. 우리의 죄를 담당한 예수를 믿는 순간에 И в тот момент, когда мы веруем в Иисуса, 우리의 죄가 없어졌기 때문에 мы, поскольку избавляемся от греха, 우리에게 성령이 임하여 поскольку Дух Святой приходит на нас, 예수님 같은 능력이 и мы получаем такую же силу, как получил Иисус Христос. 동일하게 나타나다. И тогда эта сила будет являться в нас таким же образом, как в Иисусе. 왜냐하면 Почему? 하나님은 거짓말을 Потому 못하기 что 때문에 Бог не может лгать. 예수가 받은 성령이나 То и Дух Святой, который облег Иисуса Христа, 우리가 받은 성령이나 точно такой же Дух Святой, который облекает и нас. 똑같은 겁니다. Одинаково. 내가 가지고 있는 마이크나 Микрофон, который держит пастор или часок, 여기가 가지고 있는 마이크나 и тот микрофон, который держу я, 똑같다 이게. одинаковый микрофон. 그러나 이 스위치를 끄면은 Если не будет батарейки, что вы видели, 이건 소리가 안 납니다. тогда микрофон перестает работать. 이것도 스위치를 끄면은 И когда нет батарейки, здесь села батарейка тоже не имеет силы, не раздается звук. 소리가 안 나죠. 그러나 예, 이거 звука. 스위치를 집어넣으면 И когда мы поставили батарейку, 소리가 나고 тогда возникает опять звук. 이것도 스위치를 집어넣으면 Сюда тоже положили батарейку, 배터리를 집어넣으면 батарею поставили на место, 소리가 나는 것처럼. тогда возникает звук. 우리도 И мы тоже. 성령을 받고 Когда Дух Святой приходит на нас, 기도하면은 когда мы будем молиться, 능력이 나타나고 тогда является сила, кто уразумел, аплодирует Господу Богу. 기도 안 하면은 Если вы не будете молиться, 능력이 안 나타나고 тогда не будет силы. 깨달았으면 박수 치라. Если вы поняли, о чем идет речь, батарейка и Дух Святой и молитва есть батарейка. Кто уразумел, аплодирует Господу Богу. 에이멘. Аминь! 에이멘. Аминь! 깨달은 사람은 두 손을 Кто 들어보세요. понял, поднимите руки. 스바시바. Спасибо за то, что поняли. 정말 감사합니다. Очень я вам благодарен. 여러분 딴 방법이 없는 겁니다. Других способов нет. 여기다 배터리만 집어넣고 스위치 놓으면 소리가 나는 것처럼 Точно так же, как если есть батарейка, работает микрофон. 여러분들이 성령 받고 기도만 하면 Если вы получите Духа Святого и будете молиться, 모든 문제가 해결되고 все любые проблемы будут решены. 병이 떠나가고 Болезни будут уходить. 귀신이 떠나가고 Бесы будут уходить. 여러분 예수 같은 능력이 나타나는 걸 믿으면 박수 И вы 치라. будете иметь силу, которую имел Иисус Христос. Кто в это верит, аплодируйте Господу Богу. 에이멘. Аминь! 에이멘. Аминь! 아무리 이 성경이 좋은 거라 그러지만 Какая бы хорошая ни была Библия, 이것에 대한 지식이 없으면 если мы не знаем этой Библии, 종이 쪽집니다. тогда она бесполезна и является как бы куском бумаги. 난 오늘 이것을 가르치러 온 겁니다. Я пришел для того, чтобы учить о том, что написано в Библии. 이 말씀을 믿고 Если вы верите в это слово, 그대로 실천하면 если вы будете применять это на практике, 예수 같은 능력이 나타나는 걸 믿으면 박수. обязательно у вас будет такая же сила, как была у Иисуса Христа. Кто уразумел, аплодируйте Господу Богу. 에이멘. Аминь! 깨달았으면 두 손을 들고 Если вы 하면 поняли, поднимите руки и скажите громко аминь. 사랑하는 모스크바 형제 자매들이요. Возлюбленные москвичи, 이 귀신을 쫓고 병을 고치는 건 то, что изгоняются бесы и исцеляются болезни, 목사님의 전매 특허가 아닙니다. это не только является привилегией и прерогативой пастора. 모든 예수를 믿는 사람들에게 준 겁니다. Иисус Христос сказал, уверовавших будет сопровождать вид знамений. 성령은 목사님들에게만 준 게 아닙니다. Дух Святой дается не только пастору, не только священнику. 모든 믿는 자에게 줬다는 Любому 거예요. верующему дается Дух Святой. 자, 내가 하나 더 가르쳐 주겠어요. Я еще одному научу вас. 이 꽃을 보세요. Посмотрите на этот цветок. 이 꽃의 씨앗은 아주 적은 겁니다. 씨앗은 아주 적어요. И очень маленький кусочек оторвал от розы. 근데 이 씨를 땅에다 심어야만 해요. И семя этого цветка очень маленькое. Если надо его надо посадить в землю, 싹이 나고 и тогда появится росток. 잎이 나고 Тогда появится потом листок, 대가 나고 ветвь, 줄기가 나고 цветок. 꽃이 피고 열매 맺습니다. И потом появится плод в виде семени. 자, 이건 장미나무입니다. Это роза.
그러나 장미꽃 속에 Но внутри цветка, 장미 씨 속에 вернее, внутри семени этого цветка 장미나무가 있고 есть все, и ствол, 이 가지가 있고 и ветви, 잎이 있고 и листья, 꽃이 있고 и цветок, 씨가 있어. и семя. 장미 씨를 그냥 가지고 있으면 В семени розы все находится. 수백 년 동안 씨에 불과합니다. Если я буду иметь это семя и не буду сажать его в землю, 땅에다 심어야 합니다. не будет, будет все это бесполезно. Я это семя должен посадить в землю, 물을 줘야 합니다. должен полить водой, 또 거름을 해야 합니다. должен удобрить его. 또 태양을 쐬야 합니다. Надо ухаживать за этим 그러면 растением. 나무가 됩니다. Тогда появится постепенно росток, будет развиваться это растение. 하나님의 말씀은 И Божье Слово тоже. 씨라 그랬습니다. Это есть не что иное, как семя. 그 말씀이 여러분 마음판에 떨어져서 Если это семя упадет в ваше сердце, 움직이면은 так и будете за этим словом семенем ухаживать, 이 장미 씨가 장미꽃이 나오는 것처럼 точно так же, как из этого семени появляется такой прекрасный цветок. 하나님의 말씀이 내 마음판에 떨어져서 움직이기 시작합니다. И если Слово Божье упадет в ваше сердце, и оно будет принято вами, тогда начинается движение. 예수 같은 능력이 나타나는 걸 믿으면 박수 И эта 쳐요. сила, это семя начнет проявляться в вас силой, и эта сила будет позволять вам изгонять бесов и исцеляться. Кто уразумел, аплодирует Господу Богу. 아멘. Аминь! 아멘. Аминь! 그런데 여러분들은 Но многие из вас 하나님의 말씀의 씨를 берут это Слово Божье семя, 성경 책에만 놔두고 있지 и говорят, наверное, это Дух Святой будет отвечать за 그 это семя. 말씀이 내 마음판에 들어오지 않았다는 겁니다. Это Слово не зашло в сердце ваше. 그 말이 나를 움직이질 못했다는 거예요. Вместо того, чтобы управлять этим семенем, не управляет этим семенем. 장미꽃 씨를 많이 심으면 장미꽃이 많이 나오게 돼 있어요. Если много мы посеем семени, тогда будет много цветов. 하나님의 말씀을 많이 내가 먹으면 하나님 같은 능력이 많이 나오게 돼 Если 있어요. много вы посеем Слово Божье в сердце, тогда будет большая сила. Кто уразумел, аплодирует Господу Богу. 아멘. Аминь! 그렇기 때문에 Поэтому, 우리 하나님의 자녀라면 если мы являемся чадами Божьими, 하나님은 능치 못할 일이 없어요. но поскольку для Бога нет ничего невозможного, 거짓말만 못한다 이게. поскольку Он не может лгать, 우리도 거짓말만 안 한다면 если мы не будем лгать тоже, 하나님의 아들 예수 같은 능력이 나타나야 돼요. каждому из нас должна явиться сила такая, как была, как у Иисуса Христа. 아버지가 능력이 있다면은 Если у отца есть сила, 아들이 능력이 있어야 될 거 아니에요. у сына тоже должна быть сила, как у отца. 아버지가 부자라면은 Если сын богач, то есть отец богатый, 아들 딸이 부자가 돼야죠. дети должны быть богатыми людьми. 우린 마귀에게 속고 있는 겁니다. Но многие люди обмануты дьяволом. 귀신에게 속고 있는 거예요. Многие люди обмануты дьяволом. 우리는 아파야 할 권리가 없어요. У нас нет причины для того, чтобы болеть. 우리는 가난해야 할 권리가 У 없습니다. нас нет причины для того, чтобы быть нищими. 괴로워야 할 권리가 У 없어요. нас нет причины для того, чтобы быть в скорбях. 왜냐하면 Почему? 예수가 병 대신 매를 맞았어요. Потому что Иисус Христос умер за нас, и Он принял все страдания за нас. 예수가 우리의 죄악 때문에 십자가에 피를 흘렸어요. Он за нас пролил кровь на кресте. 예수가 부자가 가난한 건 예수 믿는 사람 부자 되라는 Он 거예요. обнищал для того, чтобы мы стали богаты. 그런데 모두가 다 이 Поэтому, но многие люди 장미꽃 씨를 많이 가지고 있다. 씨만. просто берут только в руках, держат это семя, но не сажают его нигде. 그 씨 안에 이 대화 꽃이 있는 걸 모르고 Не знает, куда посадить это семя. 하나님의 말씀을 창세기부터 요한계시록까지 읽으면 뭐 할 겁니까? Для чего читать от бытия до откровения, просто читать это слово и не применять это 공부를 практике? 많이 하면 뭐 할 거예요? Какая польза от того, что много знать можно теологии и богословия? 그 말씀을 실천해야죠. Надо на практике применять это слово. 행동으로 옮겨야죠. Надо действовать в жизни. 그래야만이 기적이 따라오는 걸 믿으면 Тогда 박수 쳐요. чудеса будут сопровождать вашу жизнь. Кто уразумел, аплодируй Господу Богу. 아멘. Аминь. 아멘. Аминь. 사랑하는 형제들이요. Возлюбленные мои, 속아서는 아니들. не нужно обманываться. 악한 마귀는 Дьявол, 귀신을 투입해가지고 우리를 속이는 겁니다. он использует бесов и проникает в тела людей и начинает их обманывать. 너는 장미 씨야. Он говорит, ты просто семя. 너는 꽃이 될 수 없어. Ты не можешь стать цветком. 너는 가지가 될 수 없어. Ты не можешь стать ветвью. 너는 열매 맺을 수 없어. Ты не можешь дать плод. 그러나 하나님은 Но Бог говорит иначе. 이 어리석은 자들아 Глупцы вы, 속지 말고 не обманывайтесь. 네가 땅에다 갖다가 심어봐라. Это семя возьми, посади в землю. 시간이 가면 싹이 나고 잎이 나고 꽃이 핀다. Обязательно появится росток, ветви, цветок, и обязательно будет плод в твоей жизни. 예수님 말씀하십니다. Иисус Христос сказал, 나는 포도나무요. я есть ветвь, 너희는 가지라. а вы лоза. 자, 날 보세요. Я лоза, а вы ветви, да. 손을 들어보세요. Поднимите руки. 이게 뭐예요? Что это такое? 이게 뭐예요? Что это? Сон. 이게 손이 아닙니다. Это не рука, это я. 자, 나는 포도나무요. 너희는 가지라 그랬어요. Многие, Иисус Христос сказал, что вы ветви, а я лоза. 이게 지금 장미입니다. Это и есть роза. 옆에 이가 가지입니다. Вот ветвь. 그러나 장미 가지는 장미나무예요. Дело в том, что ветвь розы является розой. 포도나무 가지는 포도나무예요. Ветвь
винограда является виноградом. 예수가 포도나무라 그랬어요. Иисус Христос сказал: я есть лоза, 너희는 виноград. 가지라 그랬어요. А вы сказали: вы ветви. 그러면 예수에게 붙어 있으면 Если бы я прилепился к Иисусу, 가지는 포도나무인 걸 믿으면 박수 치라 이거. поэтому ветвь тоже является лозой. Кто уразумел, аплодируйте Господу Богу. Тоже является виноградом. 깨달은 사람은 두 손을 들고 Кто 합니다. понял, только аплодирует. Поднимите руки, кто понял. 나는 예수에게 붙어 있는 사람. Я прилепился к Иисусу. 그러니까 예수 능력을 나도 하는 겁니다. И поэтому я имею силу, и сила Иисуса Христа действует тоже в этом мире. 이 장미나무에서 떨어지면은 Если ветвь отпадет от розы, 이건 말라 죽습니다. засохнет, умрет, никакой пользы не будет. 그러나 붙어 있는 건 Но та ветвь, которая прилепилась 안, к основной ветви, 안 말라 죽어요. не умирает. 우리가 예수에게 항상 붙어 있으면 Если я прилепился к Иисусу, 예수 같은 능력이 쉬지 않고 나타나는 걸 믿으면 박수 치라. постоянно сила Иисуса Христа возникает и никогда не умирает. Кто уразумел, аплодирует Господу Богу. 아멘. Аминь! Amen. Аминь! 포도나무 가지는 포도나무다. Итак, ветвь винограда является виноградом. 아멘. Аминь! 이 팔은 나란 말이에요. 팔이 아니고. Поэтому это не рука, это есть я. 그러나 이 팔이 떨어지는 순간에 Но если рука будет оторвана, 이건 아무것도 못해. уже рука это бесполезно, все, она отсохнет. 그러나 내가 얘기합니다. Но я говорю, 팔아. рука, 이거 던져라. брось, и рука бросает. 잡아라. Рука возьми, и рука берет. 이건 납니다. Потому что рука это есть я. 예수에게 붙어 있으면은 Если я прилепился к Иисусу, 예수님 말씀하시길 Иисус Христос сказал: 귀신을 쫓아라. говорит, изгоняй бесов, 기도해라. молись, 축복해라. благословляй, 명령해라. имей силу. 그러면 예수님이 한 걸 믿으면 박수 치라. И тогда мы будем делать те дела, которые говорил Иисус Христос. Кто уразумел, аплодируй Господу Богу. 아멘. Аминь! 깨달은 사람만 두 손 들고 Кто 아멘. понял, поднимите руки и скажите аминь! 이 순간에 우리가 예수를 부르는 자는 구원 얻는다 그랬으니 Иисус Христос сказал: всякий призывающий имя Господне спасется. 우리가 예수를 3번 부른 다음에 기도할 И 때 мы тоже призовем имя Иисуса Христа 3 раза и будем молиться. 이 자리에 하나님의 성령의 불이 임할 겁니다. И тогда Дух Святой сойдет на каждого из вас огнем 놀라운 своим. 능력이 임할 겁니다. Он сойдет силою на вас. 방언을 말할 겁니다. Вы будете говорить языками. 귀신이 요동할 겁니다. Бесы начнут сотрясать ноги. 병이 떠나갈 것입니다. Болезни начнут уходить. 천사를 볼 것입니다. Вы увидите ангелов сходящих. 주의 음성을 들을 Вы будете 것입니다. слышать голос Божий. 이상을 볼 것이에요. Вы будете видеть 이 자리에 видение. 예수가 함께하기 때문에 Потому что на этом месте будет Иисус Христос действовать. 오늘입니다. Сегодня, сейчас, 이 시간이에요. в этот момент, в это время. 이 시간이라. Это время для вас. 오늘 역사를 Сегодня будет действовать Господь 예수를 Бог. 3번 부르고 기도할 В 겁니다. небе 3 раза призовем Иисуса, будем громко молиться. Будем молиться языками. 예수! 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 바바리아 바바리아 가져올라 가져올라
Кто пришел быстро? Иисус. 아니에요. Жена? 자, 이 사람 어디 어떻게 했어? С каких пор у него это было? Когда вы? Когда? 봄에 작년에 1년 됐다. 1년 전에. Да, год назад, да? Так еще до этого один раз. 1년 전에 한 번 그런 있어요. 죄를 회개해야 돼. Нужно прощать, очищаться от грехов. 알겠어? Ты понял или нет? Понял, я понял. Пошел вон! 나 Сатана вон! Смотри сюда. 너 회개를 해야 된다. Ты должен покаяться. 날 따라해. Повторяй за мной. Повторяй. Иисус, Иисус! 잘못했습니다. я грешен. Я грешен. 나를 치료하여 주시옵소서. Исцели меня. Исцели меня. 예수님, Иисус, Иисус! 나를 축복하여 주시옵소서. благослови меня. Благослови меня. 나의 죄를 용서하여 주시옵소서. Прости мои грехи. Прости мои 나를 грехи. 깨끗하게 치료하여 주시옵소서. Очищай меня. Очищай меня. 예수 이름으로 기도합니다. Именем Иисуса я молюсь. Именем Иисуса я молюсь. Аминь. Аминь. 아멘 할렐루야. Аминь. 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 Аллилуйя, аллилуйя. Спасибо, Иисус. Спасибо. 스마시바, Спасибо. 스마시바. Спасибо. Спасибо. 주님 감사. Иисус, спасибо тебе. Иисус, спасибо. 여보 내가 당신을 사랑해. Скажи, я люблю тебя. Как жену зовут? Жена Наташа, я... 할렐루야. Аллилуйя, слава. 할렐루야. Аминь. 예수님이 죄를 사한 걸 믿으면 두 사람이 슬라바 예수. Слава Иисусу! 할렐루야. Аллилуйя! 여러분 예수 믿으세요. Скажи, веруйте в Иисуса Христа. Я верую в Иисуса Христа. И дьявол не хочет, чтобы я... 예수님이 나의 죄를 사했습니다. Скажи, Иисус простил все мои грехи. Иисус простил все мои грехи. 예수님이 나의 병을 고쳤습니다. Иисус исцелил меня. Иисус исцелил меня. 여러분 예수 믿으세요. Поэтому верьте в Иисуса. Люди, верьте Иисуса. 슬라바 보. Слава Богу. Слава Богу! Аминь. Спасибо тем пасторам, которые приезжают в Россию и поднимают Россию. Благодарите Бога. Какого нет таких людей. 할렐루야. 예수님은 약속을 지켜봅니다. Иисус Христос всегда соблюдает свои обетования. 네가 회개하면 용서하리라. Он сказал, если будете каяться, то я прощу вас. 지금 따라했잖아요. Он же точно повторял. 예수님 Так, 내 죄를 용서해 주시고 Иисус простил мои грехи, он сказал. 나의 병을 치료해 주세요. Исцели меня, он сказал. 그래서 예수님이 직방 고쳐진 걸 믿어 박수 Иисус 쳐요. Христос сразу исцелил. Кто увидел это имя, когда аплодирует Господу. 아멘. 예수님은 거짓말을 안 하는 걸 믿으면 도서 Иисус не может лгать. Если верите, пойдете в Иерусалим. Аминь. 거룩하신 아버지 하나님, Святой Бог Отец. 나는 예수 그리스도의 몸을 예수로는 Имя Иисуса я возложил руки на него. 이 몸을 내가 없으면 자가 Это глухой не мой. 예수 이름으로 고침받게 하소서. Я прошу тебя, Господь, 내가 예수 Иисус. 이름으로 열라. Имя Иисуса поверь. 야, 이 몸을 내가 Иисус 없으면 же глухой не воды. 이 더러운 빛이나 Yes, глухой не мой. 이 더러운 빛이나 Глухой не мой, yes. 안다. А имя Иисуса надо быть. 브라. 내가 나사렛 예수 그리스도 Имя Иисуса повелеваю. 내 귀가 Пусть твои уши 돌려. откроются. 내가 예수
Во имя Иисуса. Ухо. 내 귀가 Во имя Иисуса. Откройся. Открой рот. 내가 예수 그리스도의 말을 Имя Иисуса повелеваю. 해받아. 내가 예수 이름에 Во имя Иисуса. 이 혀가 풀려라. Пусть откроются уста. Эти уши. Откроются уши. 아멘. Аминь. 아멘. Аминь. 할렐루야. 할렐루야. 아멘. Слава Богу! Где мама? Мама! Аллилуйя, слава, Господь мой! 이 어머니 Благодарю за сына, слава! Слава тебе! Аллилуйя! 그 어머니가 말하는 Слава! Господь, благодарю за сына, слава! 어머니가 말하는 Аллилуйя, сын! 할렐루야. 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 슬라바보 슬라바. Открой глаза! Ай! 야 이들은 Во имя Иисуса! Слава Богу, аллилуйя. Но на третьем служении она опять... 두 번째 날에 여자 하나 귀신 나가서 소리쳤는데 셋째 날 또 나왔다고. Она опять вышла на сцену, и опять из нее выходили бесы. Это опять те же бесы вошли? 그럼 세 번째 날에 그 귀신 또 다시 들어가는 거. 자, 잘 좋은 거 중요한 걸 보러 왔어. Очень хороший вопрос. 내 얘기 잘 들어요? Внимательно слушай. 성경을 잘 봐야 됩니다. 그래서. Внимательно смотреть Библию. 그래서 내가 한국에서 외국 목사들을 모셔다가 세미나 해주는 것은 Я вот, допустим, в Корее почему собираю всех со всех стран мира? 그 세계를 많은 사람이 몰라서 가르쳐 주는 거예요. Почему? Потому что многие не знают глубоко. 마태복음 12장 43절 이하에 Если мы посмотрим Евангелие от Матфея 12 глава 43 стих, 귀신이 인간의 육체 속에 들락날락 мы 한다. видим, что бесы что? Входит в тело человека, выходит, заходит и выходит. 그러니까 너희가 깨어 있으라는 거예요. И он говорит, здесь предупреждение о чем? О том, чтобы мы бодрствовали. 귀신을 내쫓고 난 다음에 После того, как бесы вышли, 그 사람이 성령에 충만함을 있어야 되는데 этот человек должен что? Находиться, быть исполненным Святым Духом. 성령에 충만함을 또 잃어요. И нужно читать Писание, находиться в молитве. 또 가서 죄 짓는 짓을 해요. И он, когда Дух Святой уходит, Как он начинает тот опять ровно. грешить. Дом, его душа находится что? Не занята, То свободна. 회개합니다. И бесы опять ходят. 또 회개해요. И нужно что? Опять каяться. 그럼 또 나가요. И тогда что? Бесы опять уходят. 그러니까 귀신은 인간의 육체에 들락날락 한다고 예수님이 Мы 얘기했어요. знаем, что для жилища, для бесов это что? Тело человека. 그래서 예수님이 아까도 오늘도 쫓고 내일도 쫓으라는 거예요. Иисус Христос говорит поэтому, сегодня изгоняй, завтра изгоняй, все время надо изгонять. 그리고 말씀과 기도로 채워야 된다. А для того, чтобы бесы не приходили, что необходимо? Дом свой надо быть, чтобы он был занят И Словом, молитвой и Духом Святым. 불을 켜놓으면 어둠이 못 들어오지요. Когда свет будет включен, здесь не будет тьма. 그럼 불을 Тьма 꺼지면 отойдет. 또 어둠이 들어오잖아요. Когда мы выключим свет, тьма опять сюда придет. 그래서 쉬지 말고 기도하라는 거예요. Поэтому непрестанно молитесь, говорит Бог.
그러면 쉬지 않고 못 들어와요. 그러면. И если будете непрестанно это делать, тогда бесы не смогут войти. 아멘. Аминь. 사랑하는 동역자 여러분, Возлюбленные мои братья и сестры, 나는 이제 떠나갈 것입니다. я уже буду завтра уезжать. 그러나 예수의 이름으로는 성령은 여러분과 더불어 세상 끝날까지 함께 Но 한다는 я знаю, 믿음을 что 가지시고 всегда с вами будет имя Иисуса Христа, сила Иисуса Христа. И 예수를 영원하게 никогда она от вас 하는 не уйдет. 제자들이 되기를 부탁드립니다. Я желаю вам, искренне хочу, чтобы вы стали истинными учениками Христа. 다시 불러주면 내가 다시 오겠어요. Если вы еще раз позовете меня, то я приеду. 그래가지고 이 나라 한번 변화시킵시다. Давайте мы вместе перевернем эту страну. 스와시바. Спасибо всем вам. Победа в Боге, победа в имени Иисуса Господа. Моя победа, победа в Боге, победа в Боге, победа в имени Иисуса Господа. И никогда мои враги не смогут победить меня. Моя победа, победа в Боге, победа в имени Иисуса Господа. Моя победа, победа в Боге, победа в имени Иисуса Господа. Пусть это будет памятью о России. Спасибо вам, пастор, что вы с нами сегодня. Мы очень рады. Пусть вас Бог обильно благословит. 스바시바 오친 가라서. 사람을 외모로 보는 게 아니라 Я не смотрю на внешность человека, 그의 영과 마음을 보는데 я смотрю на дух и душу человека. 반드시 빅토리아 목사는 성공할 거예요. Я считаю, что ваш пастор Виктор будет Иге. иметь успех. 아멘. Аминь. 여러분이 믿으면 두 손을 들고 아멘하세요. Поэтому кто верит в это, поднимите руки, скажите громко аминь. 이 성경은 거짓말이 없어요. В Библии нет лжи. 진리를 말하는 겁니다. Библия говорит только истину. 왜 하나님께서 베드로에게 사랑하냐 사랑하냐 세 번씩 확인한 다음에 일을 맡겼냐 이거죠. Почему Иисус Христос 3 раза спросил, любишь ли ты меня, и после этого поручил ему работу выполнять? 그렇다면 우리 빅토리아 목사도 Если пастор Виктор, 당신 아내를 사랑하기 때문에 결혼했지요. ты полюбил свою жену, поэтому женился на ней. 아멘. 그렇다면은 Если ты любишь, 이 교회 인구는 당신을 사랑하지 않는 사람을 쓰면 이 교회는 망합니다. значит, если ты будешь использовать людей в церкви, которые не любят тебя, тогда ты потерпишь поражение. 예수님도 Иисус Христос тоже. 베드로야 네가 날 사랑하냐 네가 날 Спросил 3 사랑하냐 раза, любишь ли ты меня? Любишь ли ты меня? 사랑한다면 Любишь ли? 그에게 일을 맡깁니다. И сказал, я люблю тебя. И сказал, тогда выполняй мою работу. 목회에 성공하기로 합니까? Желаешь быть успешным? 돈 있다고 쓰면 안 됩니다.
Не нужно использовать работников, потому что у тебя есть деньги. 권력 있다고 쓰면 안 됩니다. Не нужно использовать тех людей, потому что у него есть 재능 власть. 있다고 쓰는 게 아니에요. Не нужно использовать тех людей, которые имеют 미모가 образование. 있다고 쓰는 게 아니에요. Не надо смотреть на внешность и полномочия. 빅토리아 목사를 사랑하는 자를 써야 한다. Обязательно нужно использовать того, кто любит тебя. 아멘. 깨달았습니다. Кто уразумел, аплодируйте Господу Богу.